начнем. Осторожно, малышка. Привет, я Ваня. А я Маруся. Сегодня Ване день рождения, Ване 5 лет. Ване друзья из садики подарили ему такую открытку классную. А сейчас мы встретились с сестренкой Алисой. Привет, Алис. Привет. И идем в веселые джунгли. Что там, Вань? Что это? Альбом. Это что-то. А какой? Посмотри. Полиция. Вань, что? Открывай. Вау. Там не было ванильных. Разрешено поделишься? Поделюсь. Ванины самые любимые печеньки. А еще я тебе на Лего. Вот, это полицейская шляпка. Спасибо. Печенье жует. Спасибо, Алис, за подарки. Это вишневый. Угощайся тоже, Алис. Класс, маленький, такая С первого раза я попробовала, у меня получилась как какая-то цирковая шляпа. Я переделала, получилась вот такая. Супер. Сейчас мы пойдем в веселые джунгли. А давайте мы покажем Шалиши весь этот веселый джунгли. Давайте, вы проведете экскурсию. Вы так быстро перемещаетесь, я не успеваю за вами. Вот, это буква М. Вот это буква М. А, Это Ми. так, а я пошла вас встречать тогда? А вот и вы. Вы быстрее меня справились с заданием. Все, я пойду на это. Давай, Вань. Приятно. Пока! Фу, улетел Ваня. А ты каталась на горке? А я с этой боюсь. Почему? Потому что пусть. На эту горку Ваня полез. Надо было, там есть такой шаг, что нельзя так попой, нельзя вот так. А как Вот можно? такой шаг, и вот так руки сделать. А ты правильно Да, я каталась? правильно. Молодец, понравилось? Да. Ого! Ой, как страшно. А, Привет! Да? Я бы, а Алиса сейчас тут появится. Хорошо. Да, привет, Алиса. Я уже тут, так быстро. Подожди, Вань. О, Пока. Давайте к Марусе. Только чтобы поехать к Марусе, я хотела спуститься. давай. Поехали. А мне, наверное, нельзя здесь. Можно, все можно. В коем-то веке.
Юля. Я знаю, куда мы пойдем. Куда? Давай все пойдем там, где вот так вот туда-сюда можно кататься. Это где? На тарзанку. Что? А, пойдемте. О! Алис прилетела. Алис, тебе не страшно? Нет, теперь я. Давай, Вань. У-у-у. Нет, я еще. Да, хорошо, Марусь. Вот Ваня с Алисой берут надувные штуки. Давайте, давайте, вы сильные. Вау, ничего себе, Вань. А Алиса уже забирается. Вон летит. Круто. О. Ой, Вань, здесь шарики поменяли. Помнишь, здесь были голубые, а сейчас красные. А голубые нельзя. Нельзя. Машины. Можно только вот эти. Да. Давай постреляем. Жигужат. Целься. Повыше, наверное. Вот так. О, почти в девятку, Вань. Да, почти. Только не меня, Вань. Нет. Ваня. Сейчас я в тебя попаду, Вань. Ой. Марусь, Марусь, подтолкни Ваню, подтолкни сзади. Вот, молодец, Марусь. Супер. Оп. Вот, Вань, правильно. Теперь выворачивай в другую сторону руль. Вот так. Марусь, подтолкни. Молодец, Вань. Сообразил. Мам, я буду еще на иголке зеленый. Давай. Вот тут еще. На этой иголке зеленый. Хорошо, Вань. Ждем Алису с Марусей. Там где-то лезут. Пойдем посмотрим. Вон они лезут. Где? Вон, смотри, наверху Марусь с Алисой. Алис, иди на зеленую головку такую. Полосатую.
А как на эту горку забраться? О, давай, Алиса, я буду встречать. Эта горка здесь скатывается. Здесь нельзя забраться. О! Ого, Ваня, как ты высоко. Ваня ползет. Смотрите, как высоко Алиса забралась. Что? А вы потом обратно вернетесь. Смотрите, как высоко. Они забрались. Видишь, как высоко? Ваня с Марусей. Ой, Ваня с Алисой. Я не знаю, как они будут, мне не рады. Привет, Марусенька. Побежали домой. Продолжать праздновать день рождения. Кушать тортик. Ванина, да. Вань, закрывай глазки. Закрывай глаза. Закрывайся, открывай. Ваня, с днем рождения, Ваня. А откуда тут котенок? Ванечка, с днем рождения, это тебе подарок. Ванечка, это твой котенок. Вань, это тебе подарок на день рождения. Как тебе, Вань? Шпрот или Джо? Шкот. Шпрот. Кот Шпрот. Смотри, какой он малюська. Приходите брать с ним. Осторожно, малышка. Ну как тебе подарок, зайка? Смотри, он прекрасный. Пока-пока. Пока-пока. Приходите брать с ним. Осторожно, малышка. Привет, я Ваня. А я Маруся. Сегодня Ване день рождения, Ване 5 лет. Ване друзья из садики подарили ему такую открытку классную. А сейчас мы встретились с сестренкой Алисой. Привет, Алис. Привет.
и идем в веселые джунгли. Что там, Вань? Что это? Альбом. Это что-то. А какой? Посмотри. Полиция. Вань, что? Открывай. Вау. Там не было ванильных. Совершенно поделься. Поделюсь. Ванины самые любимые печеньки. А еще я тебе на вот, это полицейская шляпка. Спасибо. Печенье жует. Спасибо, Алис, за подарки. Это вишневый. Угощайся тоже, Алис. Класс, маленький такая С первого кепка. раза я попробовала, у меня получилось как какая-то цирковая шляпа. Я переделала, получилась вот такая. Супер. Сейчас мы пойдем в веселые джунгли. А давайте мы покажем Шалише весь этот веселый джунгли. Давайте, вы проведете экскурсию. Вы так быстро перемещаетесь, я не успеваю за вами. Вот, это буква М. Вот это буква М. А, Это У. так, а я пошла вас встречать тогда? А вот и вы. Вы быстрее меня справились с заданием. Все, я пойду на это. Давай, Вань. Приятно. Пока! Фу, улетел Ваня. А ты каталась на горке? А я с этой боюсь. Почему? Потому что пусть. На эту горку Ваня полез. Надо было, там есть такой шаг, что нельзя так попой, нельзя вот так. А как Вот можно? Алёша, и вот так руки сделать. А ты правильно Да, я каталась? правильно. Молодец, понравилось? Ого, ой, как страшно. А, привет! Да? Я бы, а Алиса еще тут появится. Хорошо. Да, привет, Алиса. Я уже тут, так быстро. Подожди, Вань. О, Пока. Пока. Давайте к Марусе. Только чтобы поехать к Марусе, я хотела спуститься. давай. Поехали. А мне, наверное, нельзя здесь. Можно, все можно. В коем-то веке. Мама на горке. Вы где такое еще видели, а? Я знаю, куда мы пойдем. Куда? Давайте. Давай постреляем. Уже гужать.
Целься. Повыше, наверное. Вот так. О, почти в девятку, Вань. Да, почти. Только не меня, Вань. Нет. Ваня. Сейчас я в тебя попаду, Вань. Ой. Марусь, Марусь, подтолкни Ваню, подтолкни сзади. Вот, молодец, Марусь. Супер. Оп. Вот, Вань, правильно. Теперь выворачивай в другую сторону руль. Вот так. Марусь, подтолкни. Молодец, Вань. Сообразил. Ваня, а вот еще на иголке зеленый. Давай. Вот тут еще. На этой иголке зеленый. Хорошо, Вань. Ждем Алису с Марусей. Опять. Там где-то лезут. Пойдем посмотрим. Вон они лезут. Где? Вон, смотри, наверху Марусь с Алисой. Алис, иди на зеленую головку такую. Полосатую. Оттуда сюда нельзя ходить. Как высоко. Мы пойдем там, где вот так вот туда-сюда можно кататься. Это где? На тарзанку. Что? А, пойдемте. О! Алис прилетела. Алис, тебе не страшно? Нет, теперь я. Давай, Вань. У-у-у. Нет, я здесь была. Да, хорошо, Марусь. Вот Ваня с Алисой берут надувные штуки. Давайте, давайте, вы сильные. Вау, ничего себе, Вань. А Алиса уже забирается. Вон летит. Круто. О. Ой, Вань, здесь шарики поменяли. Помнишь, здесь были голубые, а сейчас красные. А голубые нельзя. Нельзя. Машевые. Можно только вот эти. Да.
Алло, я Мне нет времени. А как же А как на эту горку забраться? О, давай, Алиса, я тебя буду встречать. Эта горка здесь скатывается. Здесь нельзя забраться. Ого, Ваня, как ты высоко. Ваня, ползет. Смотрите, как высоко Алиса забралась. Что? А вы потом обратно вернетесь. Смотрите, как высоко. Они забрались. Видишь, как высоко? Ваня с Марусей. Ой, Ваня с Алисой. Я не знаю, когда мы